You're leaving <triggering> thin as a shadow Don't walk away, don't walk away There's still waters to travel Planted a garden, filled it with flowers Чуть вот на меня Можешь даже чуть-чуть приподнять вот так вот. Now we're praying for showers Went for a some new shoes. I hope they fit, I hope they fit. Please let me tie them for you. Wait, wait, wait. Сьогодні важко уявити, проте Анна Гусарова ніколи не мріяла бути фотографом. Навпаки, частіше дівчина опинялася по інший бік об'єктиву у якості моделі. Сьогодні ж молода, успішна і оригінальна. Анна Гусарова відома далеко за межами Житомира. Як-то все швидко почало проїздити в моїй житті? Я взагалі не думала стати фотографом. Вийшло все абсолютно случайно. Я працювала оформителем в магазині три роки. Ну, у меня как бы специальность такая творческая дизайнер интерьера конечно очень многое дала на, на моей нынешней профессии фотоаппарата у меня не было был старенький зенит мыльница вот на нее я снимала. снимала подружек друзей знакомых так чисто любительская съемка была но можно сказать начинали начинала я наверное свою деятельность фотографическую с модели то есть я сама любила фотографироваться с подругами вот саша ангелина еще есть тоже э, стилист визажист юля вот мы любили придумывать какие-то образы вот, и искали для сотрудничества каких-то фотографов. То есть мы смотрели их портфолио, подходит нам, не подходит. Вот. Начинали как модели. Создавали образы, прически, макияж, реквизит, одежду, обувь. Все полностью делали сами. На какой-то индийский манер. То есть рисовали бодиарты, Вот такое. То есть нам это очень нравилось. И мне в какой-то момент захотелось самой это все запечатлить. То есть показать так этот образ, как вижу лично я. Фотографировать не на что было. Ну вот мыльница старая. И э, мы вот так вот выходили где-то на природу, на море. Как-то тоже съездили, э, решили совместить приятное с полезным. Сделали такое тоже на индийский манер, там на, э, на скале таких девушек-индианок. Саме ця перша фотозйомка Ані була зроблена на позичений фотоапарат. Згодом дівчина розуміє, мистецтво фотографування її цікавить серйозно. А оскільки професійна та напівпрофесійна техніка коштує недешево купити перший серйозний фотоапарат, гусарові допомагали друзі та близькі люди. Ми поїхали на морі компанія, і вона зі своїми подружками і вони брали фотоапарат у якогось фотографа з Києва. І перші перше фотографічні фотографії були саме там. После возвращения я решил сделать ей подарок какой-то и ну, понял, что это будет фототехника. Ну и вот, наверное, с этого момента все и началось. И поначалу это было просто как хобби, но чем дальше, как бы, она углублялась во все это, тем больше, с каждым разом я удивлялся, откуда она все это берет. То есть, ну это странно, когда она вот вроде бы, да, фотограф, а она сидит на сайтах каких-то строительных материалов и высматривает, что из подручных средств можно использовать на съемках. То есть для того, чтобы не покупать дорогостоящие, там, я знаю, волосы, она использует какие-то строительные пакли, что-то еще. Ну, в общем, очень странно. У нас дом, половина, наверное, нашей жилплощади занимает различный материал который скапливается, скапливается, иногда используется повторно, но это крайне интересно, потому что когда видишь, как это все подготавливается, ты думаешь, что из этого может выйти. А в итоге из этого выходит то, что видят люди, то, что попадает и в портфолио. Первая наша фотосессия, это было вообще, да, это было, по-моему, Махенди. У Анны Юрьевны тогда еще не было э, своего фотоаппарата, брали в аренду, ехали, это все снимали. Неимоверно жарко. То есть хотелось бы как бы и отдохнуть, но одновременно очень, очень большой творческий вот такой вот запал, то есть когда поначалу оно все классно, все хочется все успеть. Ну и думаю, что у нас тогда, сейчас Ан, Ан, ну, Аня смотрит, смеется на эти все работы, но тогда нам казалось, что это все безумно круто, вообще лучше не бывает, эти все рисунки, этот макияж, стразики, эти все реснички, очень классно. Обрабатывать я не умела, вот так вот исходники выкидывала в интернет, просто чтобы услышать мнение людей, друзей своих, как да что, ну, как бы нравится. Смотрю, что начинает нравиться людям. Вот. Обратился еще там человек ко мне, вот, мне нравятся твои работы, хотелось бы, чтобы ты меня поснимала. Не вопрос, говорю, конечно, могу. Конечно, это все было бесплатно. Потом как-то, ну как бы и совмещала работу. То есть я работала с понедельника по пятницу, у меня суббота-воскресенье выходной. И вот суббота-воскресенье я снимала. Человек ко мне позвонил, попросил, очень хочу, хочу, хочу. Все, не вопрос, снимаем. Я понимаю, что в какой-то момент люди интересуются моим творчеством. Ну я как бы выкидываю эти фотографии в интернет, выкидываю. Люди смотрят, смотрят и э, понимают, что у меня уже заказов больше. И у меня уже не хватает времени на то, чтобы обрабатывать эти, эти снимки, это все делать, снимать. Э, не хватало времени для себя, для мужа. То есть я или на работе, или дома в фотошопе это все обрабатываю. These chains I can breathe them alone It breaks my heart to be with you But what else can I do? It breaks my heart to love you Фотохудожниця Анна Гусарова говорить часто ее надыхает природа, хорошие люди и сновидіння. Идеи у меня приходят э, внезапно, иногда бывает такое. Бывает творческий застой, э, ну, наверное, у каждого фотографа такое бывает, э, когда ничего не лезет в голову, не знаю, что придумать, все, я не могу, моя карьера закончилась, недолгая, <laughs> конец, короче, всему. Ну это очень быстро проходит, самое главное не зацикливаться на, на, над этим, дать своим мозгам успокоиться, отдохнуть. Конечно, очень много работы, когда коммерции, нужно это сделать, обработать, и на творчество нет времени. И как-то бывает внезапно просто, перед сном вот засыпаю, пришла какая-то идея, просто закрыла глаза, мне там девочка, фея у нас сегодня будет висеть на качельке. Вот. Ну, это как бы только сейчас повесили. Это все будет у нас совершенно по-другому выглядеть. Конечно, основная работа, вот про то, как что это будет совсем по-другому выглядеть, делается в такой чудесной программе э, Photoshop. Изначально будет картинка одна, в Photoshop это все будет делаться, совершенно по-другому будет выглядеть вообще. Но основную задачу все равно нужно сделать, чтобы не сильно врать людям, надо это как-то привести в божеский вид. Тут мы там уже девчонки помогают, мне посрезали мох. Это все мы будем сюда ложить. У нас будет такая лесная качеля. Это все у нас будет веревки. Будем листвой чем-то закрывать. Может даже до половины, остальное будем копировать и увеличивать дальше. Вот. В принципе, конечно, не то дерево, которое мы хотели. Хотели повыше и покрасивее, но потом увидите результат, будет совершенно все по-другому выглядеть. Ну, как бы вдохновение это такое, спонтанное, я не знаю, это как-то у всех, наверное, творческих людей. Идешь по городу, увидела девушку красивую, все, это она, она все. И бывает, вот стесняюсь подойти и предложить, девушка, вы мне так понравились, а вот вы бы не хотели там у меня сняться. Думаешь, блин, а вдруг человек подумает, что какая-то ненормальная, какая это подошла вообще, что-то от меня хочешь. На самом деле, в основном у меня в портфолио девочки обычные совершенно, не модели. Есть модели, конечно, профессиональные, есть любимая модель у меня, одна Валя э -э вот. И так в основном для сказки, а абсолютно вот сегодня девочка первая ее фотосессия вообще в жизни. Э -э особо мне и не нужно позировать как-то, просто дать модели в какой-то момент, э -э дать расслабиться ей. И как, вот в этом таком натуральном, расслабленном состоянии можно э, начинать фотографировать, даже из-под тяжка, чтобы она даже не знала, что ты ее снимаешь. Вот тогда вот, вот это вот ее состояние самое реальное будет на фотке потом. Вот так что не обязательно искать какую-то красавицу. Можно просто э, девочку с какой-то изюминкой, рыжую, с конопатую, с лопаухими ушами, и с щелью между зубами. И с горбатым носом тоже можно. Самое главное, чтобы этот человек был близок к тебе, вот по душе, чтобы он понимал, что мы работаем на результат вдвоем, а не только я. Так что такое. Неважно, на, на какую технику ты снимаешь. Конечно, да, если это коммерция какая-то, какой-то серьезный такой подход, если ты знаешь, что это реклама и фотография будет печататься на большом баннере. Там нужно качество, да, чтобы сохранились все вот эти пиксели, чтобы не терялось оно все. Конечно, она дорогая техника. Вот, Меня пока устраивает это моя. Можно снимать и на iPhone шедевры. Самое главное, что у тебя в голове. Попри невеликий у порівнянні із іншими знаними фотографами, досвід Аня має свій власний стиль, який важко охарактеризувати словами Фантазія, казковість, невимушеність. Тож потрапити на фотосесію до Анни Гусарової зазвичай мріють ті люди, які цінують оригінальність і авторський підхід навіть у дрібницях. Аня – это просто самый высокопрофессиональный фотограф в нашем городе. И меня ну, завораживают ее работы. И приятно работать просто с человеком, у которого вот, этот вот творческий пыл. Просто столько ну, идей интересных, во-первых. Во-вторых, когда ты работаешь с человеком, которому это нравится, ты сам получаешь от этого удовольствие и кучу эмоций. Нам прям с таким вдохновением за это все берется. Та же самое и Саша, ну, там, ну, очень просто интересно, приятно и занимательно. И хочется вот такого качества фотографии получать. Всего, наверное, я добилась сама. Это все было... То есть я не посещала никакие фотоуроки. Я посетила несколько мастер-классов знаменитых фотографов, которые, конечно, меня подтолкнули какой-то может быть творческой такой степи, то есть ну во взглядах каких-то вот ну, ничего нового особого я не услышала от них. Ну оно, конечно, полезно, но как-то так. Последний мастер-класс мой был таким разочарованием я пришла туда и подумала, чего я туда пришла, если я так все знаю. ну как бы один э, я посетила мастер-класс Анки Журавлевой э, фотографа из России сейчас она живет в Португалии э, ее работы мне очень близки тоже сказочные тоже такие в первую очередь наверное с ней познакомиться очень хотелось как с человеком чтобы она может быть как-то раскрыла мое творческое мышление э, очень приятный человек и От говоря, не жалею ні разу що сходила к ній. Фотостиль Гусарової вже набув визначення як особливий, адже зазвичай образи та місця зйомок вона вигадує сама. Деколи на підготовку йдуть години, але частіше за все дні і навіть тижні. Наприклад, для того, аби перевтілити Юлію у образ феї пішло не багато, немало, а дві години, не рахуючи часу на макіяж. потому что у Ани очень много интересных идей, очень не, неординарных. То есть не каждого фотографа с такой фантазией. Ну, немного не у нас фотографов с такой фантазией. То есть очень интересно. Полюетесь? Да, очень. Боюсь испортить что-то. Занимаюсь фотографией я уже два года. Конечно, не знаю, сколько я уже снимков сделала, но очень много. Даже так посчитать. Поначалу считала, сейчас уже, уже вообще сбилась со счета. Вот. Занимаюсь, конечно, и коммерческой фотографией, и снимаю свадьбы. Но в основном это, конечно, пытаюсь уделять время творческой съемке, созданием этих образов, такой сказки, показать людям вот эту сказку на, на картинке. Почему сказку? Потому что э, каждому человеку это близко. Э, каждый в жизни был ребенком, читал сказки, видел этих фей, гномов, золушек, каких-то лесных нимф. И в любом случае такая, такой стиль фотографии человеку будет, будет нравиться. Вот, это там фэшн-съемка такая более журнальная, это на любителя. Больше так полистать себе, да и забыть. Вот. А такое хочется создать, что, чтобы человек э, как-то запало это в душу, чтобы у человека осталось это в душе надолго, чтобы эта фотография не забылась, а чтобы ему захотелось еще раз на нее посмотреть или повесить на стену как картину. Конечно, э, очень большое спасибо моей команде. Ну, я не могу сказать, что у меня команда, у меня, наверное, один человек с которыми мы думаем на одной волне. Это Саша, она мой э, визажист, стилист, причесыватель, вот, декоратор. Тоже вот на сегодняшней съемке у нас будет такая фея лесная э, на качельке висеть с крыльями. Вот крылья вчера Саша до ночи делала сама помогала мне. Это, конечно, очень большая удача найти такого человека. И если каждому фотографу такое пожелаю, если найдется человек, мыслящий так же, как и ты, ни в коем случае не отпускайте этого человека. Пусть он будет рядом. Всегда. you say i can be loyal but not faithful i say fine but i will return the favor our love is just too big for two people fine go after that dream you've been seeking it's the dream girls that you like best the ones that now Каждый раз удивляешься, когда возникают новые образы у нее. И когда именно они рождаются, с утра, ночью или что-то еще. Мне вот всегда было крайне интересно, откуда люди наглядного творчества берут вот все это вдохновление. Вдохновение, откуда у них оно рождается, почему именно так и. и как она видит все эти цвета. Но ну, нам, мужчинам, вообще сложно понять, как бы всю радугу цветов, которую ведут, видят женщины, а в частности, если женщина творческая, женщина творческой профессии, если она или художник, или фотограф. Вот, поэтому, как можем, помогаем, конечно. У нас все получается, все своими силами как бы делается в этой стране. По-другому, мне кажется, и нельзя, если оно идет от от сердца где-то она видит картинку у себя в голове и хочет ее просто воспро воспроизвести на фотографии. Я бы явно так не смог. Сьогодні за плечима у Ані Гусарової не один десяток фотосесій. У популярних міжнародних інтернет-спільнотах її фотографії отримують чимало схвальних відгуків та перепосилань. А у мріях молодої і талановитої Ані Гусарової пофотографувати модель Наталію Водянову та акторку Моніку Белуччі. дивлячись на високу професійну майстерність молодої житомирянки, сумнівів у тому, що її мрії збудуться, не виникає.